Дай Боже доброго дня. Перепрошую, що таку ранню пору до вашої хати набиваюся, але мушу сказати вам. Так, коробка. ВАЗ-2106 начала гудеть, ну, рычать, гудеть, там, не знаю как. При выжимании сцепления перестает гул идти, ну, звук. Рычание, урчание. Мне сказали, поменяй вот этот подшипник. Вот он, подшипник. Ну, как сказал, YouTube сказал. Вот я купил подшипник этот, поменял. Это первичный вал, да? Понятия не имею. Поменял, все замечательно. Потом мне принесли блок шестерен. Но я смотрю, на новый. Этот блок, но смотрю, что стоял. В идеальном состоянии, да, он стоял, ездил, но отлично. Я его отмыл, все, туда-сюда. Но вопрос был не в этом. И гул не в этом был. Вот здесь вот блок шестерен, вот этот блочок. Вот здесь стоит подшипник роликовый. Вот он. Вот он. Не знаю, видно, нет. Дергается. В общем, он так вот он выглядит, этот подшипник роликовый. Вот он сюда ставится, на блочок шестерен. Здесь он стоит сверху. То есть в корпусе он надевается отсюда. Сейчас вам покажу внутреннюю обойму. Не понял. Вот. Вот такая она должна быть. Вот это ее выева. Короче, канитель такая нездоровая. За этот подшипник... мне еще сказали поменять подшипник. Сейчас покажу какой. Вот подшипник, он разборной. Ну, специалисты знают. По 12 шариков на каждую сторону. С кольцом. 2 обоймы, 2 сепаратора. Наборной, в общем, подшипник. Сказали поменять. Я сначала купил этот. Но, блин, я внутри не нашел здесь никаких изъянов. Все хорошо, все замечательно. Он хороший. Внутренние обоймы. Хорошая. Что одна, что вторая. Замечательно. Пересмотрел шарики. Исключительно. Все замечательно. Сепараторы. Нигде ничего не покоцано. Но подшипник я этот уже купил в магазине. Пришлось вернуть назад. Кучу чеков пришлось там возместить. Магазину мне, я магазину. Ничего я не доплачивал. Мне просто вернули бабки за тот подшипник. И дали вот такой вот новый. Который я уже вот только что поставил. Вот он тут болтается. Мне только непонятно, что он так и должно болтаться. Вот он вылазит. Вот этот подшипник. Роликовый. То есть проблема была вот в этом роликовом подшипнике, который стоит на блоке шестерен в этой обойме. Видимо, коробка была или в масляном голодании, или в чем. Но других я изъянов не вижу. Все зубья замечательные, все замечательно. Даже можно было не покупать и этот подшипник на первичный вал. Но уже купил. Уже даже поставил. Как бы так. Будет ездить. Если бы еще разбираться во всем этом. Ну, коробку жигулевскую разбираю впервые. Я разбирал москвичевские. Там, конечно, повозиться приходилось с этими шариками туда-сюда. Я придумал, как это вставлять эти шарики.
проволокой алюминиевой. Потом выбивал ее, она выпадала там кусочки. А здесь я не разбираюсь, но будем разбираться, что же делать, что же делать. Во всяком случае, причину, проблему я нашел. То есть это была причина и проблема не в этом подшипнике и не в том разборном двухрядном шариковом, а именно в роликовом. Еще раз покажу. Вот такая вот малята херня. Це, як мій друг каже, така херня малята. А це казав ще дід Панас. Бачите, як його пожрало? И тут этого рычания, урчание такое стояло. Ну, я, конечно, своим языком не передам. Специалисты знают. Автомобилисты. Автослесаря любых разрядов. Все, теперь я буду собирать все назад. Спасибо за внимание. Пока.